Всем привет! Сегодня четверг, очень холодно. Мы с Дениской идем на занятия. Ветер очень сильный, ураган. Нам осталось заниматься 3 дня. Пятница, суббота и понедельник. Мне сейчас делают массаж, а сегодня уже 4-й день. Конечно, очень это неприятно, я не очень люблю эти процедуры. Сказали, что у меня сильный сколиоз, что надо лечить спину, то есть массажировать. Застои уже сильные. В общем, мнут меня по полной. Я там еле сдерживаюсь, чтобы не кричать. Ну что делать, если надо? Дениска тут только что поспал, выспался. Сейчас 4 часа. Бедный, замучила его туда-сюда, то утром, то вечером. Здесь такой памятник. Памятник Шевченко. Вот так мы добираемся до нашего центра. По таким дорогам, по таким колдобинам. Ну, здесь нормальные дорожки, а вот только когда через дорогу переходишь. Наш центр. Так, я его спускаю. И сейчас пойдем. Иди ко мне. Поднимайся, Дениска. Еще один пролет. Вот наша квартира. Вот когда у нас время есть, я жду, чтобы Дениска поднялся. Кстати, он поактивнее стал. Он раньше медленнее, а сейчас вот так. Раз, раз, раз. Либо домой очень хочет. Бежит прям. День, давай. Дениска. В окно опять. Опять эти окна. Ты окноман? Окномен. Скорей, скорей. Вот ты молодец. А дальше что делать? Давай, давай, Денис, не застревай. Как до квартиры дойти? Нет, нет, нам выше не надо. Открывай. Самокат, мои тапочки. Давай руку мне. Вот слышите, опять скрипит зубами. Давно не скрипел, а сейчас начал скрипеть. Не скрипи. Все, закрыли. Снимай вторую перчатку, снимай. День, грязная. Иди туда. Вот, стульчик поставила, там раздеваемся. А вот она я. У-у, привет. Побежал мальчишка. Иди раздевайся. Все, мы пришли домой, позанимались. Дениска играет с пирамидкой. На улице кошмар творится вообще. Нас чуть ли не снесло по дороге домой. На самом деле меня предупреждали, что будет сильный ветер. Но мы успели застать 2 недели тепла. И даже такого хорошего тепла. Мы приехали сюда, люди ходили все в футболках. И мы тоже снимали из себя шапки, там, шарфы, ничего не носили такого. И вот последние дни, когда нам уезжать, именно вот начался этот ураган.
Я представляю, что сейчас на море творится там вообще. Дениска хорошо занимается, хорошо ходит. Дают результаты его и массажи, и мы сейчас начали делать с понедельника, уже сегодня 4-й день делаем лазер. Это принцип иголок, только безболезненно получается. Вот ему лазер делают, стимуляцию лазерную. В общем, нам делают все эти процедуры, эти занятия, тренировки, и они дают, конечно, толк. Дениска! Дают толк в хождении, в физическом, в умственном, пока не скажу, что у него что-то поменялось, но в то же время он, как мне кажется, он больше стал меня понимать, что ли, когда его там зовешь, не зовешь, обращаешься. Но пока, к сожалению, речи, ничего такого у него нету. Ему сейчас делают логопедический массаж, ну, всегда делали его с самого начала. Деня, Денечка! И смазывают лицо, когда она разминает, оливковым маслом. И у него, вот вчера заметила, пошло раздражение по лицу, то есть такие, вот здесь особенно, где около губ, такое, как диатез. Я ему Зиртек уже давала вчера, сегодня, и попросила логопеда, чтобы она использовала не оливковое масло, а крем. Вот она сегодня кремом смазывала ему лицо, когда мнет, чтобы она кремом, потому что у него какая-то аллергия вот на это пошла. Конечно, реабилитация и восстановление Дениски, но это все долгий процесс, это все какого-то результата прям такового явного я не жду и не ждала от реабилитации. Я уже привыкла, что занятия нужны, конечно, но после какого-то курса, там, прохождения там, бассейна, ЛФК, что прям такого ничего не будет, что он пойдет или заговорит что-то. Все постепенно, все по чуть-чуть, надо заниматься дальше. Вот у него красные пятнышки такие, вот здесь. Это то, что логопед вот, оливковым маслом смазывает. Нажимай сам, нажимай. Вообще Дениска молодец, он хорошо очень на занятиях выдерживает занятия. Там есть дети, которые так кричат сильно, там, ну вот вообще не хотят. Дениска раньше тоже, в принципе, так себя вел и кричал, не хотел заниматься. Возмущался, не хотел заниматься, кричал. Ну, и, конечно, я, может быть, плохо делаю, я ему включаю мультики, как-то отвлекаю. Но он с ними лучше ведет себя, лучше упражнения выполняет. Поэтому... Ну, а так он молодец. За 3 недели он настолько уже привык, что надо встать с утра, покушать, бегом на занятия. То есть это все режим, и он как бы... Сейчас. Он воспитывается, этот режим, с каждым днем, то есть привыкает, привычка уже, и он молодец. Он очень хорошо выдержал этот курс, и слава богу, что мы там заболели совсем ненадолго. Легко болезнь прошла у нас. Папе звоним. Привет. Дениска с тобой разговаривает. И я тебя, видишь, снимаю. Диня, скажи привет папе. Дениска. Скажи, папа. Что-то у него не прошло. Да, у него до сих пор это пятнышко еще. Ну, я Зиртек даю. Ага. Папа. Диня. Топтышку? Да, я ее пил в лагере. Нам давали. Папа тебе купил? Ну, приятного аппетита. Всем двоечникам дают.
Диня, где Саша? Диня рекламу смотрит. Диня, где Саша? Там интереснее, скажи. Дениска, аккуратно. Вот он туда-сюда с этого стула. Диня, не тряси. Аккуратно. Вот ему нравится. Залезать, слезать. Слезай. Давай, давай, слезай. Дениска вырос, ему теперь легко залезать на стулья. Давай, давай, молодец. Ну, он такой вот, за счет вот этих занятий больше активный стал. Хорошо бы, конечно, если бы уже ножками потопал сам. Диня, Диня, не надо трясти, не надо батарею. Здесь, кстати, батарею не очень сильно топит. Такие тепленькие, я бы сказала. Вот на этой кухне нету сушилки. Мне это, конечно, не понять. Мне приходится вот так посуду сушить. То есть здесь шкафчик я положила всякие крупы. Здесь колонка. Ну, здесь кружки, чашки, кружки. И еще один шкафчик. Все. То есть кухня большая. Там у них тоже сковородки. Здесь кастрюли. Там мусорка. То есть как-то вообще странно очень, что нету сушилки. Так, вот Денискин ужин. Макарошки по-флотски, салатик. Приятного аппетита, Денис Игоревич. Диня. Вот смотрите, что это такое у него. Я и кремом мажу, бипантем. Может быть, надо другим каким-то. Надо в аптеку сходить завтра. Ну все. Приятного аппетита, Дениска. Хочу показать вот такие работы Денискины. Вот он на День матери. С дефектологом они делали такую кошечку. Дениска помогала лепить стразики и перышки клеить. Еще они сделали вот такой тортик из пластилина. Такой тортик. И такую курочку они разукрашивали. И такой вот блинчик. Там пластилин отлетел чуть-чуть. Вот они делают, и мне работы все отдают. Такого разукрашивали они. Пластилином вот лепили. Дерево раскрашивали. Вот. Молодцы, в общем. Да, Денисочка, ты молодец. Ты сонная муха у меня. Вставай. Вставай. Вот он сам со стула встает и сползает. Ну, так легко. Раз, раз, раз. Дениска опять начал скрипеть зубами. Вот недавно у него как бы это было. Сколько прошло уже? Наверное, месяцев 7-8, как он этого не делает. То есть, нет, той зимой, год. Той зимой, я помню, мы ехали на реабилитации, ну, вот в машинах, в такси, и он постоянно вот скрип этот вот, скрипел. Я еще все ругалась на него, что сотрешь себе все зубы. И сейчас опять началось. Я не знаю, но это неврология, она как-то влияет. Вот периодически у него выскакивают такие вот скрипы. Вот он сейчас, особенно когда чем-то занят, поднимается по лесенке или еще что-то делает, он вот скрипит. То есть увлечен когда чем-то.
Не знаю, ну, оно то появляется, то проходит опять. Смотрю в окно и вижу, что сегодня в гостинице «Украина» загорелся свет. 3 недели не горел, и тут везде загорелось вообще. Может, номера убирают, не знаю, вряд ли столько народу заехало. А пока я здесь нахожусь, у меня Сашка, конечно, чудит там со школой. У него английский язык, предмет, ну, не очень хорошо идет. Плохо у него с английским, он не хочет, не старается, не запоминает слова, плохо пишет, иногда еще до сих пор буквы пишет, коверкает их, то есть неправильно пишет. Ну, я не знаю, как в 3 классе у детей, если вот у кого учится, скажите, сколько детям задают уроков в 3 классе по английскому, потому что вот она, на самом деле, как-то очень, мне кажется, требовательна, она заставляет, ну, задает домашние задания, большие тексты заучивать уже наизусть, потом что-нибудь перевести, также написать, ну, то есть как-то очень по 3 упражнения, и вот очень много учить текстов. Ему это тяжело, еще дополнительно другие уроки у него надо сделать, и занимается он еще и вот этим рок-н-роллом акробатическим, то есть просто хочу сказать, что сейчас детей как-то очень сильно нагружают. Им еще впереди много надо учиться лет, ну, как бы еще институты или что там, колледжи, все это впереди, и работать они будут потом. То есть я считаю, что, ну, вот, детям как бы с самого 1 класса вот у них такая большая нагрузка, а еще потом по субботам начнут учиться. В общем, хочу сказать, что у Сашки с английским не очень, поэтому мы решили с мужем, что будем брать репетитора ему. Будет к нам домой приходить, уже нашли в нашем районе, в наших дворах, будет к нам домой приходить и с нуля объяснять, потому что, ну, у него не идет. Поначалу мы ему помогали, чем могли, что знали, а сейчас все хуже и хуже, и программа тяжелее, ну, она дальше идет, и ему становится сложнее. И мы уже как бы... Я вообще не учила английский, у меня немецкий был. Вот муж учил, но он не помнит, поэтому ему нужна помощь вот с уроками, и мы нашли репетитора, который будет с нуля ему преподавать, объяснять, и с домашними заданиями помогать. Нам уже через 3 дня уезжать в понедельник, поэтому я заканчиваю свои съемки в Евпатории. Я вам все показала, как мы съездили, и это все было продуктивно, мне все понравилось, я еще раз хочу вернуться и хотя бы раз в год приезжать на реабилитации вот так, если будет получаться. Вот такие вот наши 3 недели, они так вот пролетели быстро, для меня быстро. Я бы еще осталась, если бы была возможность, то я бы еще хотела, чтобы он позанимался. Но на самом деле здесь и похолодало, хотя у нас в Питере не теплее. Вот. Но пожелайте нам удачи, чтобы наши новые навыки не терялись. Мы будем стараться заниматься с ним дома и продолжать реабилитацию уже у нас по месту. Все, всем пока. Спасибо за просмотр, спасибо за ваше комментирование. Очень приятно читать вас и слушать какие-то ваши там советы, поддержку вашу. Спасибо большое, что вы остаетесь с нами. И ждем новых ваших комментариев. Все, пока-пока.